Если вам кто-то постучал в дверь и говорит, бесплатная крыша через страховку, хотите либо нет, очень плохая идея пускать этих людей к себе в дом. И вот почему. Если этот человек занимается этим только летом, okay? Сегодня есть лето, это летняя работа у них, потом они идут в колледж куда-то, неважно. Плохая идея, вы потом этого человека никогда не найдете. Они говорят, звоните в компанию. Позвоните в компанию, они такие уже, кто-то, что-то, где-то, как-то, куда-то. Плохая идея. Если этот человек работает на компанию, где они ездят по всей Америке, сегодня шторм в Иллинойсе, они здесь работают, завтра случится шторм в Миннесоте, в Техасе, они летят в Техас. Вы думаете, они приедут к вам, чтобы сделать инспекцию со страховкой, либо что-то еще экстра? Нет, конечно. Знаете, много компаний имеют такую систему, где у них есть много людей, где стучат в двери во время сезона, предлагают крыши. Люди говорят, да, потому что бесплатно. Почему нет? Потом, когда страховая компания говорит, мы вам заплатим, если вы нам дадите еще, не знаю, 7 фотографий и сделаем еще одну инспекцию. Думаете, не приедут к вам на инспекцию, если они уже в Техасе? Скорее всего, что нет. И вы ничего не получаете, потому что не сыграло. Эта индустрия вообще создана для тех, кто занимается этим full-time. Если вы хотите что-то сделать по страховке, не позволяйте людям, которые просто попали на вас, начинать эту процедуру и заваривать кашу, которую потом трудно расхлебать. Вы выбираете, с кем вы хотите работать. Кого-то, кто местный, кто этим занимается уже очень долго времени. Если интересно, меня зовут Володя, я уже 11-й год занимаюсь этим, чем я занимаюсь. Звоните, приедем к вам, мы местные, никуда не уедем.